И всем привет! Сегодня мы идем в кино. Со мной мои две подруги. Это Наташа, у нее есть свой канал, и Даша. Мы все снимаем, не знаю зачем, но по крайней мере я снимаю на свой канал. Но у меня будет канал, когда я пишу вот этот ремонт. Ну вот вы слышали, да? Ну, ладно. Сейчас мы идем на остановку, и когда уже будем на остановке, я вернусь к вам. Сейчас мы идем к остановке, и я заметила, что меня обзывают, что я жру в тихушку. Я не жру в тихушку, мне просто хочется кушать. Сейчас мы, конечно, придем. Сейчас говорю, это город Петропавловск-Камчатский. У нас тут выпал снег, и, короче, мы бежим за автобусом. Короче, мы в автобусе, и с нами собака залезла. Скажите, пожалуйста, что собака делает? Наташа, это собака. Это ежик, и он наглая жопа. Алина, это Наташа. какие у вас интересные фильмы? Ну, не знаю, когда я посмотрю фильм, я, может быть, даже и скажу вам. Это собака чокнутая. Эта собака ходит за нами, охраняет нас. Ну, короче, по охране. Офигеть. Короче, как мы сейчас поедем к Шамсе в Лимонад, я к вам вернусь. И мы уже приехали. Вот. Все, короче, сейчас выходим и... Давайте подождем, чтобы собака не шла. Стойте. Хорошо. Все, мы приехали, и собака, наверное, сейчас с нами пойдет. Мы на 10-м. И ежик, походу, остался в автобусе. Нет, он туда побежал. Ежик, ежик. Вон ежик. Наташа, блин. Наташа уманалась. Короче, мы сейчас с девчонками обсуждаем, что мы будем покупать. Короче, мы все решили, что каждый купит себе по какой-нибудь херне. Что она потом на следующий день плохо стала. Хотя завтра у меня... Бежим! Ух, ёпта. Мы бежим, потому что там у нас заканчивается время. И с нами, как всегда, ежик. А если он зайдет в киноцентр, то это вообще жопа будет. Надо, девочки, как-нибудь зайти через двери, которые не расходятся. Я знаю одну дверь, где она не расходится. Нет, там, где именно не расходятся, а эти, а обычные. А то вот эта жопа зайдет туда. Вот мы почти уже подходим к Шамсе. Все, у нас нормально. Вот мы идем и скоро зайдем до Шамсы. Вот там Шамса. Кто живет в Петропавловске-Камчатском, знает, что Шамса это большой магазин. Это я не ходила. Вот. Сейчас мы пойдем туда и еще обойдем. Это ежик. Ежик, скажите, зачем вы с нами поехали? Да мне просто без вас скучно на районе сидеть, а Багира хер поймешь где. Понятно, да? У него есть подружка Багира, девочка. Да, и она очень классная, у нее течка и как раз, ну, моя собака хочет ее. Это Даша говорит. Сейчас мы зайдем в киноцентр, точнее, пока в Шамсу. И, ну да, и когда я зайду, я вам обязательно... Я обязательно короче, вернусь к вам. Буду снимать то, что... Сейчас мы зайдем через вот эту дверь, потому что ежик может зайти, а со сдвигающимися дверями Ежик зайдет. только заходим все по очереди и дверь узко закрываем. Короче, я первая захожу. Вот и все, мы ежика прогнали, мы уже в Шамсе. Пока мы этого не услышим, он быть будет. О, неужели тут мы сошли в тепло? Мы зашли, тут очень тепло. Девочки, пойдемте. Да я просто не... Вот мы уже сейчас поднимаемся на второй этаж, чтобы пойти сам в киноцентр, купить билеты. Я уже разделась. Вообще нормально? Вот. У Даши какой-то затуп с телефоном. Он даже ничего не снимает. Еще нормально? Нет. Мы уже почти подошли. Я уже почти разделась, так сказать, потому что мне очень душно. Вот мы идем возле магазинчиков, тут всякая одежда, ну это для взрослых, по идее. Ой, это красиво. Ой, вот это вообще нельзя снимать, но я не хочу снимать. И вот мы уже подходим к лимонаду. Сейчас посмотрим. Тут у нас рисуночки, видите? Тут у нас такие художники, там уже сама Шамса начинается. Вообще красота.
Вот, смотрите, тут всякие рисуночки. Это все сами люди рисовали. Самое страшное лицо у того мальчика. Вот персонажики такие. Вот эти. О, Лиза, что? Это мы. Лина. Мы уже купили билет. давай сейчас наверху заедем потом. Все, наши места уже оплачены. Все, мы купили билетики. Девочки, идем за мной. Вот наши билеты. Да подождите, надо же раздеться, все такое. Все, короче, мы уже взяли это, сдали в гардероб. Вот. Сейчас купим попкорн. Мы, короче, сейчас купили попкорн и сдали его тетеньке. И, короче, там сейчас будет охранять его. Мы пока пойдем в магазин и купим что-нибудь попить. Тетенька будет охранять попкорн. На что охранная собака? Ну, типа того. Все, короче, мы идем в магазин. Я поняла, ваши замыслы. Девочки хотели убежать от меня, вот как кульки. Мы купили себе попить. Мне осталось 200 рублей. Купили себе попить. И сейчас ждем Дашу и идем туда в кино. Сейчас мы с девочками будем искать автомат с шоколадом. Потому что они хотят шоколада. Офигеть, нам уже идти надо туда. Куда? В смысле, в зал? А, да? Да. Ладно. Мы идем забирать свой попкорн. Второй зал есть. Все, мы идем в зал, и я уже не могу снимать там.